Всем привет! Будет коротенькое видео по поводу прошивки. Здесь у нас померла клавиатурка. Вот. И у нее название вот оно. Клавиатурки стоят 3,5-4 тысячи. Она у нас запаянная. Вот материнская плата у нас. Флешка стоит FM25 W128. AMD-шник Ryzen 5 стоит. Ну и все, на этом видео закончу. Прошивка будет ниже. Всем пока.